А я нагадаю, що сьогодні день психічного здоров'я і всіх вітаємо з цим святом. Ну а для того, аби таки розібратися, що таке психічне здоров'я і хто таке вважається здоровою людиною. Ми сьогодні в гості запросили психолога. Це сімейний психолог Станіслав Гурський. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. дайте людям хоть какое-то коротенькое понимание, они здоровы или не здоровы, какая <laughs> там разница между... Потому что когда лунает слово «психичный», обязательно все думают, так, ну все, это какая-то уже патология. прежде всего хочу поздравить всех с этим праздником психического здоровья. Вот. Ну а то, что точно знаю, что когда человек появляется на свет, он точно э с ним все в порядке. Есть такое у психолога выражение «я окей, со мной все в порядке». И второе, которое равное ему «и ты окей». То есть и с тобой все в порядке. Поэтому искренне надеюсь, что в большинстве э, жителей нашей страны, да и всего мира, со всеми все в порядке. Ну, как минимум, со всеми было все в порядке при рождении. Что для этого нужно, чтобы понять, что у тебя все хорошо? Понятно, что просто сказать, что это одно. Может, есть какие-то ну, порады, Як себе перевірити, чи з тобою все окей, як ви говорите? Ну, тому що справді дуже тонка грань, мені здається. Є люди творчі, які емоційні, які там, трошки не схожі на інших. І як розрізнити людина творча емоційна, чи вона вже трошки неврівноважена. Ну, я думаю, так, що ну, і взагалі, як кажуть, що правда, життя не такова, що люди на 70% вони статичні і не міняються. І от природженні, от така, як печать, Дана им, что вот такой вот у них характер И такие, какие они есть Человек в течение жизни может измениться на с... Только лишь где-то в среднем на 30% Плюс-минус Это ну, такие там, вырастут да, среднестатические Миней. данные Но я говорю о темпераменте, о характере И все остальное Внешне, конечно же, мы меняемся Поэтому действительно, согласен Оль, с вами Что грань, она очень такая тонкая С одной стороны да? С другой стороны, это как пограничная полоса И вот сказать точно, насколько я психически здоров Или не здоров, наверное, не возьмется никто то, что уже говорил, и подтвержу, что в базовом, скажем, в базовом понимании, то со всеми людьми все в порядке. З усіма людьми все добре, ну і за виключенням, як вот, э, бувають якісь там сриви, психози і так далі. Для цього є спеціалізовані э, клініки, як в нашому місті, так і в нашій області. Ну, мені э, цікаво, ви сказали, що людина вже народжується з певним складом характеру, тому э, і в принципі це майже не змінюється, тільки 30%. Чи є сенс тоді працювати над собою, виховувати якісь сильні сторони свого характеру, якщо вони все одно з э, життям не змінюються? А співачка співає полюби мене такою, яка я є, і все. Что хочет и делать. Ну, вот такая есть любые мне, все. Ну, в этом есть доля, доля правды, доля смысла какого-то. И хочу сказать, что вместе с тем, что 70% мы статичны, не меняемся, этих 30% достаточно перемен начать с себя, для того, чтобы эти перемены коснулись ну, моих друзей, моих коллег по работе, членов моей семьи и так далее. Тобто запускає механізм переміни мы Ми запускаємо с этим механизм механізм нашего окружения, нашого окруження, ну, в котрі ми знаходимося. Тобто, все-таки та... які зміни можливі. А як зробити, якщо людина негативна, а, постійно в поганому настрої? А дивиться все-таки з нею спілкуватися? Як ну, налише? Ні, я не про тебе. Я взагалі говорю, ну у людей же можуть бути такі знайомі. Як влаштувати так? Мені здається, що в кожному оточенні у кожної людини є якась одна негативна людина, яка постійно говорить. какие-то плохие Можно якось то на нее повплывать? Конечно, можно. Окрин физично, случайно. <laughs> то, что я сказал, значит, конечно же, изменение себя. Первый вопрос, что я могу сделать, чтобы изменилась ситуация? Как я могу измениться или отреагировать? Есть вещи, в которых действительно мне, мне самому нужно реагировать. И с теми людьми, с которыми я общаюсь, получается так, что большинство из них, 90% приходят и говорят, что ну, подскажи, как мне изменить кого-то. И больше 90% мы приходим к тому, в результате нашего общения, что подходим к тому, что ты можешь изменить внутри себя. Когда мы находим вот ту составляющую ключевую, и человек видит ее сам для себя, начинает ее менять, таким образом он начинает влиять на свою коллегу по работе или тех людей, которые... Його окружає. Ну а чи правильно деякі говорять, що от, якщо тобі хтось там в чомусь не подобається, не ну, можна такий робити якби принцип не звертати увагу. Тобто тобі не подобається, просто не звертай увагу, що ти в ньому не подобається. Наскільки <правда> це правильно? Іноді — так, інода та Е... Вот даже буквально мы говорили о таком явлении в интернете, как троллинг, да? и действительно там многие советуют не обращать внимания, да? не обращать просто внимания, не давать повода человеку. Ну, как правило, я так думаю, ну, как минимум две причины. Что я, первое, это что я могу сделать да, для этого человека, а вторая причина, ну, возможно, ему это и не нужно. После каких-то моих попыток его оставить, наедине с самим собой, это так, точно так же будет правильный, правильный ответ не обращать внимания. То есть нельзя категорически сказать так или так, белое или черное. Естественно, по каждой ситуации индивидуально поступать. Часто зустрічається така думка, що потрібно себе відгороджувати від а, якихось там негативних емоцій, які зовні, і все буде залежати твій настрій, і взагалі твоє життя буде залежати від твоїх внутрішніх, якихось налаштувань. Тобто можна посміхатися або почувати себе нормально, навіть у якихось таких екстремальних ситуаціях. А, які секрети, які механізми треба використовувати для того, аби так навчитися? Прежде всего хочу сказать то, что, ну это моя точка, точка зрения, моя позиция, что и негативные эмоции нужно научиться переживать и проживать их. Потому что ну, не прожив какую-то негативную эмоцию, не, не бы в каком-то разочаровании или в печали, да, ну, невозможно как бы, быть на 100% и счастливым, и радостным. Потому что ну, не будешь понимать, как и что делать. И во вторичную очередь ты не сможешь помочь каким-то близким своим друзьям, коллегам, знакомым и так далее. Поэтому конечно же, вот, возможно, слышали о принципе правиле Паретто, да, 20 на 80, иногда говорят 10 на 90. Конечно же, в среднем где-то 80% желательно позитивных эмоций. Но и без 20% негативных мы не состоимся вот полностью как целостная личность. Вот. А секреты, ну, думаю, самые простые. С утра встать, да, и улыбнуться самому себе, но ну, во всяком случае в зеркало, да. Даже уже медики говорят, что наши рецепторы, которые обслуживают нашу улыбку, да, эти мышцы, они работают как в одном порядке, так и в другом направлении. Ну, например, если нам радостно, мы что? Мы улыбаемся. И в обратную сторону, если мы начнем улыбаться, ну, хотя бы так вот в состоянии улыбки побудем минуток пять то рецептор сработает в другую сторону. Сначала мозг будет в замешательстве, скажет, ну, я что-то не понимаю, мне так грустно, а лицо улыбается. А потом пойдет команда, ну, значит, радостно. Впрыснется в организм необходимый гормон радости, и у человека появится уже такая искренняя улыбка. Кстати, мы недавно рассказали такую информацию для женщин. Ну, есть такой миф, что не нужно не посмехаться, потому будут морщинки тут для очей. То есть уже довели, что как раз это тренирует Тренує обличчя і морщинок якраз не буде, якщо бути частіше посміхатися. Тобто, це таки потрібно посміхатися. Посміхатись, потрібно, mm -hmm. але я зрозумів, що і негатив трішки потрібний. Трошечки треба проживати, прожити цю емоцію. Я, до речі завжди був от за те, коли і нині там говорять, що прожила сімейна сім пара, і вони ніколи не сварилися. Я так завжди говорю, ну це якісь неправильні люди. Потрібно ж якось з'ясовувати стосунки, щось там якусь свою думку відстоювати. Як це завжди все мирно і, і дружно, щось, щось тут не так мені здається. Я думаю, что все равно какие-то были ссоры, возможно, люди называют это по-другому, возможно, как называют это неприятности или какие-то неожиданные сюрпризы. Вот. Но вопрос в том, не в количестве ссор, а в том количестве, сколько раз эта пара семейная вышла из этих ссор достойно с уважением, со взаимоуважением друг к другу. Кстати, хочу сказать, что вот эти вот морщинки, которые вот здесь вот у нас образовываются, да, они свидетельствуют о веселости характера и также о доброте. Если человек много улыбается, он и добрый. И у вас, Оля, у вас, Владимир, они присутствуют. Там и... Оля Рыгочина, да. звонку до ночи. Мне, как психологу, это приятно видеть. Значит, мы с тобой, Оля, здоровы. Да. Один выслуг уже сегодня. все секреты. И мои женщины, тоже. Ну, нехай, ты давайте. Негативные эмоции тоже. Проживати якось проживу про те, що сказали. У що мене морсінки, але нічого страшного за те, я добра людина. Мене ще ось цікавить питання знову ж таки, якщо повертатися до сім'ї, до конфлікту, ви сказали, що з будь-якого конфлікту можна вийти, вийти нормально, вийти достойно. А що, що означає для сімейного конфлікту вийшло з нього достойно? Прежде всього, це, звісно же, взаємоуваження, взаємопонімання і взаємоуваження. Каждый человек нуждается в том, чтобы быть услышанным, чтобы быть услышанным, и каждый человек нуждается в том, чтобы вот прочувствовать вот эти нотки уважения, особенно в семье. Вот, поэтому прежде всего, я думаю, это вот базируется понимание на, на двух этих вот столпах, если так можно сказать. Ну, а секреты э, очень простые, то, что можно порекомендовать э, вашим слушателям, э, это то, что, ну, есть такая технология гамбургера, да, это когда Э, э, сверху булочка, снизу булочка, а посередине мясо. Да? То есть я сначала обращаюсь, могу что-то сказать, э, доброе пожелание свои. Само мясо, это подразумевает собой вот именно то, то в чем я ну, хочу сказать, чтобы мой партнер изменился, да, хочу его попросить об этом и устремить его взгляд в будущее, что это и нижняя булочка, это вера, усиление того, что действительно я верю, что это получится у тебя, получится в нашей семье. Ну а второй способ такой самый простой, это вот, ну так мы его условно называем, кресло каторжанина, да либо же какой-то пароль. Мы с супругой часто используем этот пароль, он звучит так, я хочу тебе что-то сказать. И внутри себя, если моя жена мне это говорит, я понимаю, что что-то она хочет сказать о моем характере и о моем поведении, что-то неприятное. Тем самым она дает мне время для того, чтобы внутренне подготовиться. И когда я готов, я говорю, я готов слушать. На это может уйти полчаса, может два часа, может целый день уйти. Но тогда я уже как-то, как мы говорим экологично, могу воспринять эту всю информацию, и мы можем прийти к согласию. <связать> <связать> <Точно>. <связать> <связать> а вы почувствуете всю фразу? Я чаще в такти с дому. Точно. Для того чтобы подготовиться к <связать> разговору. <связать> <связать> Головне, і, ну, я так почула і зрозуміла, що головне не включати якісь негативні емоції при цьому, якщо і не накручувати себе. Можна ж, знаєте, сказати, я ти хочу щось сказати. Так, що вона хоче сказати, починаєш думати, думати. Ну, да. Треба до цього спокійно ставитись. Ну окрім цього, чи є правильним, наприклад, от ви говорите про те, що і багато горі про те, що потрібно говорити. Чи можна вважати правильним, якщо люди, навпаки, от для того, щоб не посваритися, просто відчуваючи, що йде вже до цього, просто вони уникають розмови і, наприклад, розвернувся і пішов? Але угу. теж таким чином він якби, пішов від конфлікту. Могли б зараз угу. зацепитися і тут сваритися. Да, согласен, способов, ну, так, зуглась це є один з способів. Скажімо, так, більш або більш екологічний спосіб є такий, як коли супруги поглашаються, не поглашаються. То есть мы договариваемся с тобой, что на какое-то время мы по этому вопросу ну, пока не пришли к согласию. То есть это не влечет за собой всех остальных факторов, что я там, как жена, не буду тебя э, кормить там, или как-то какие-то другие вещи для тебя делать, я как муж там другие обязанности не буду выполнять. То есть вот этот способ более экологичный, что давай мы пока договоримся, вот по этому вопросу мы, мы придем к согласию немножечко позже. Это будет таким более экологическим э, методом. Во всей этой ситуации мне нравится вот пример, ну вот как, как, в тех анекдотах про еврейскую маму, да, когда наш ребеночек получает плохую оценку, приходит домой, и еврейский мальчик тоже приходит домой, получает плохую оценку. Как правило, наши мамы говорят, ах ты такой, всякой, перей такой. А еврейская мама говорит, что Боренька, не могу поверить, как ты у меня такой умный и принес плохую оценку. Она делает уникальную такую психологический такой ход. Она отделяет человека, его личность от его поступков. Вот если мы возьмем это на вооружение, когда начнем личность отделять от его поступков, вот ты сам хороший, или ты у меня самая замечательная. Но ну вот в этом вопросе поступила вот так, вот так, вот так. Это, ну, ну это не очень хорошо. Надо жить, я не понимаю, как ты так отловила, ты сварила такие паршивые борщи. Десь приблизно в направні, да. Ну, прошивий борщ нужно немножко поміняти. Є вероятність, що Аполоніком можна отримати талант підкреслитись. Вже згадала ми про те, що в сім'ї конфлікти у всіх сім'ях бувають конфлікти, і потрібно розмовляти. Цікаво, чи достатньо розмовляти один з одним? Можливо, ну я знаю, що. Роблять так жінки і чоловіки йдуть до когось радитись, до подруги, до мами, там, до сестри, для того, щоб та щось розказала, може, порадила. Наскільки це правильно взагалі робити? Ну, скажу так, что основная женская потребность — это общение. Мы, мужчины и женщины, по-разному воспринимаем само общение. Для нас, мужчин, важно донести суть и показать, кто прав, и показать, кто самый лучший комик, самый лучший шутник. Женщины воспринимают общение совершенно абсолютно по-другому, и поэтому, если мы, мужчины, не даем такую возможность пообщаться со своей женой, не даем ее возможность, чтобы мы просто были внимательными слушателями. Вот все то, что она хочет сказать, да, чтобы нам это все выслушать и как мы говорим, мы психологи, эмпатически поучаствовать в разговоре, то есть услышать душу, услышать то, что на самом деле она хочет сказать, не давая советов никаких, потому что зачастую эти советы не нужны. Если мы, мужчины, такое научимся делать со своими женами, то вот эти вот беготню к подружкам, там, к мамам еще мы сведем к минимуму, потому что мы что сделаем? Удов... Удовлетворим основную из потребностей женщин в семье, это общение. Ты приходишь до дома, ставишь сцелай, сидишь, ну я слухаю, и мовчики, години. Ну есть, скажем так, есть свои способы и технологии, психологические. Ну по простому где-то да. То есть внимательно, искренне слушать, отключить там, телевизоры, телефоны. І послухати внімательно те, що хоче донести супруга. Ну, мудрая супруга, звісно, вечером спочатку накормить мужа, тому що коли він сидить, да, він тоді внімательно слухається. Він хоче її свідомість втратити від голоду. Якщо говорити про різні технічні моменти, ви сказали відключити телефони, вимкнути телевізор, наскільки, я знаю, в деяких сім'ях телевізор це пункт збору ввечері, наприклад. Наскільки він негативну чи може навіть позитивну роль відіграватися? в в семьях. Думаю, сам телевизор по себе нейтральная вещь. Угу. Вопрос то, что супруги включают и смотрят, и как они это делают, это уже как бы вопрос второго плана, и он, наверное, более основной. Но ну, почему нет, если супруги вместе в удовольствие э, садятся и смотрят какую-то передачу, ну это здорово. Вместе с этим два человека под одной крышей это не всегда значит, что они вместе иногда просто каждый что-то что -то, что, -то, что -то в этом видит свое. Вот. Поэтому я думаю, что определяющим фактором это, что мы смотрим, да, как мы это смотрим и что мы при этом чувствуем по отношению друг к другу. Насколько впливает эта информация, которая э, а, навколо на нас оточивает? Мы еще даже навіть музыка, которую ты слушаешь, может как-то на тебя впливать, на твой позитивный или негативный настрой. Угу. Согласен абсолютно с этим. Ведь то, что мы э, смотрим, то, что мы читаем, да, это по сути то, чем мы питаем нашу душу. Да? Психология ведь это наука о душе. И вот то, чем мы себя питаем, то потом как бы, ну, как бы то и определяет наше поведение, наше настроение и все остальное, наши мысли. Поэтому ну, с этим тоже нужно к, относиться к этому с, ну, с такой, скажем так, с осторожностью, чтобы выбирать себе. Ведь мы когда идем в кафе или в ресторан что-то покушать, да, мы выбираем себе то, что максимально подойдет нам и будет максимально полезным. Мы же не возьмем что-то, даже из поданного блюда, которое имеет какой-то душок. Мы не будем это кушать, мы откажемся. Поэтому свой определенный такой душок имеют и передачи, и книги, и всякая информация, которая э, входит или пытается войти в наши уши. Поэтому это вот и есть как бы основа <laughs> психического здоровья, как, как метафора, да, как, как правильно и чем правильно питаться. Ну, Справді цікаво, цікаво і цікаво дізнатися, ну, що ви рекомендуєте як психолог, які фільми дивитися, які не дивитися, яку музику слухати, яку не слухати. Ну, крім програми гарного настрою, я ну, думаю, що обов'язково просто дивитися кожній сім'ї, вона говорить з можна. Я думаю, ті фільми, які несуть позитив, які учать жизненним ценностям, тим ценностям, які прийшли присущі нашому народу. Вот. Естественно, лично я не могу отвечать за всех психологов, но лично бы от, от себя как порекомендовать, конечно же, не, не, э, не слушать и не смотреть фильмы, которые о насилии, где очень много там, кровопролития и, ну, скажем, всех вот этих вот в этом плане вещей. Потому что действительно это входит в сокровенное, туда, в нашу душу, входит вот туда, за завесу, входит, как мы называем это, внеосознанно украинской мовы несведомо, и потом неизвестно, как бы, в какую сторону оно может выстрелить. Это может выстрелить и в заболевания, в какие-то и в психические, и в соматические, в наши телесные. Поэтому очень-очень ну, как бы осторожно. Вот то, что несет любовь, мир, позитив, все те традиционные э, ценности, ну, все, все тоже, ничего не изменилось в этом мире. Изменились, возможно, наши одежды, наши, возможно, не кареты теперь, а автомобили там, не просто какие-то хатки глиняные, а уже высотные дома, да, но сущность наша не изменилась. И вот все то, что на, на ком основании все строилось, наша человеч, человечность такая, да, доброта, любовь, мир, я думаю, вот это такие принципы и критерии отбора фильмов, передач и той же самой музыки. Разумію. Чого, в принципі, можна і побажати нашим глядачам? Дивіться лише позитивні програми, позитивні фільми. Ну, Здебільшого, мені здається, дивитися потрібно комедії, щоб були як у Олі, приємні зморшки. Приємні. Залажу, <залаж>, і нам було сказано, що лише від гарного настрою з'являються. Так ну я нагадаю, що у нас сьогодні був в гостях Станіслав Гурський, сімейний психолог, і сьогодні він нам розкрив секрети і позитивного настрою, і гарного настрою, і гарної погоди у сім'ї. Ну а наш ефір триває, тому не перемикайте канал. Ви зможете дізнатися, що ж було ще цікавого в історії саме цей день.